Доброго вечера или доброй ночи. Это Артем Франков, это YouTube канал Артема Франкова. Это Киев, это Оболонь. За окном дождь и темнота. Ну, то есть, честно говоря, записываться в какой-то другой локации, кроме как на своем родном диване, за своим родным столом, в обнимку со своим родным ноутбуком, с автоматической подсветкой, со штативом и на родной телефон, не вижу другого выхода. Ну и к тому же, зачем искать добро от добра? Военных новостей у нас особых нет, во всяком случае, такого, чтобы мы обсудили, такого, чтобы чтобы нужно было обсудить именно в нашем кругу. Я думаю, акценты достаточно ясны. Что касается событийности, мы просто ждем. И это ожидание, в общем-то, уже как-то затягивается и чувствуется такое напряжение во всех каналах, во всех источниках. Там просто уже выискивают новости. Ну, понятно, что, конечно же, у нас была своя новость, это визит Бориса Джонсона, даже не столько его визит, сколько его прогулка по Крещатику, спустившись по Лютеранской, они, по-моему, спустились, вышли на Крещатик, и что, конечно, характерно, это последующий отказ от участия в мирных переговорах, в принципе, насколько я понимаю, радостно встречаемый большей частью, как минимум, украинской аудитории. Но и с той стороны, насколько я знаю, никто никаких мирных переговоров, никто никакого скорейшего заключения мира на непонятных позициях, пока не вырисовалось чье-то преимущество достаточно внятно. Ну, вернее так, Россия свое по голове в первой части получила и даже откатилась во многих местах на изначально заданной позиции. Чуть не сказал. Слово за ней. Опять-таки за ней. И вот от этого слова будет очень многое зависеть в ближайшее время. А мы с вами давайте все-таки поговорим о футболе. Причем для того, чтобы облегчить этот переход, я напомню о том, что я сейчас со своими ребятами, со своим коллективом, с моим любимым футболом включился в работу над тем, чтобы все-таки мы, презрев вот это вот военное время, презрев лихолетие, призвав отвлеченность народа на новости с полей сражений, с линии фронта и так далее, все-таки сделали очередной выпуск журнала «Футбол», который, конечно же, не будет в электронном виде, на двух языках, и не нормирован по объему, потому что я уже сам вижу, что тут, знаете ли, есть о чем пописать. Тем более-то время-то прошло. Последний номер футбола увидел свет аж 24-го утром. В то самое утро, когда все и началось, когда за окном раздались рано утром глухие звуки, или не очень глухие звуки разрыва. Так вот, смотрите, я сейчас, кстати, занялся, самооправданием. То есть, вот, мол, опять же этот вопрос. Вот тебе не стыдно, не до футбола же сейчас. Мы сейчас должны сидеть в погребах и дуться, как мышь на крупу друг на друга, правда? Какой там футбол, какие там радости жизни, какие там развлечения. Нет. Нет, все, что я читаю сейчас по этому поводу, все, что я по этому поводу слышу, разговаривая с людьми, воспринимая информацию со стороны, наоборот, говорит, нужен нам футбол, нужно отвлекаться от войны, тем более нельзя заниматься только войной. Иначе так вот ты на этой войне и погибнешь вместе со всей экономикой страны и страной как таковой. В частности, хочу вам сказать такой факт. Когда я копался в истории, как поживал футбол во время мировых войн, а для нас, извините, вот сейчас вот война, она ж масштабом, ничем, она пусть локальная, да, вроде как Россия с Украиной, но на самом деле в ней так или иначе задействована еще такая масса стран, что впору говорить о мировой войне. О некоем предбаннике Третьей мировой, не дай Господь, да. В любом случае для нас все эти переживания, они вполне на уровне. И поэтому сравнивать нужно именно с Первой и Второй мировыми войнами. А как и в какой стране поживал футбол в это время? И почему так, а не иначе? Так вот, я вам приведу сейчас один фактец, который требует, наверное, осмысления, не сразу вступать в дискуссию, а потом обсудить его как-нибудь при случае. Во время Второй мировой войны, самой кровавой, самой жестокой, самой, только две страны полностью отказались от сколько-нибудь организованных и регулярных футбольных
соревнований. Эти две страны – Советский Союз и Польша. Польша, будучи оккупированной в 1939 году, ее военное поражение было обрисовалось за 2,5 недели, вообще выбыла из футбольного мира, как вам сказать, футбол не умирает, футбол все равно живет в тех или иных формах, в тех или иных состояниях. Я об этом отдельно пишу и рассуждаю, поверьте, будет интересно. Так вот, Польша выпала из регулярного чемпионата аж на 8,5 лет. Я думаю, что это беспрецедентная пауза. То есть в 1939-м из-за вторжения они прервали слегка недоигранный чемпионат 1939 года. Там невозможно определить чемпиона. И только в 1948 году они вышли на новый чемпионат Польши. Ну, вот, знаете, Польша с ее этими шляхетскими гоноровостями, с ее распущенностью панов, которая выливается в неспособность принимать конкретные решения в ограниченные сроки, конечно, в этом плане, не то чтобы веселит, а вызывает желание учиться и ни в коем случае не повторять. Что касается Советского Союза, то он моментально прервал все футбольные соревнования 22 июня 1941 года и возобновил их немедленно по мере освобождения территории. В 1944 году, летом 1944 года уже был разыгран Кубок Советского Союза. Это я так вот историческую справку даю. В большинстве своем остальные страны как играли в футбол, так и играли себе, оккупировали их, или они кого-то оккупировали, они все равно себе играли в футбол. Даже Англия, прервавшая чемпионат решением от 8 сентября, потому что она вступила в мировую войну на стороне Польши вместе с Францией, да, и там полгода занималась непонятно чем, странной или фальшивой войной. Так вот, Англия в тех или иных формах сохранила организованный футбол, а именно в виде военного кубка, в виде региональных соревнований и так далее. Кстати, можно сказать, что и в Советском Союзе, на его территории как минимум, организованные формы футбола сохранялись, только в далеком тылу. Например, Кубок Узбекистана, который военный в 1942 и 1943 годах выиграла Динамо Ташкент, а в 1944 и 1945 выиграла эвакуированная команда танкового училища из Харькова. Так к слову пришлось. Ладно, давайте мы с вами все-таки поговорим о тех футбольных событиях, которые состоялись вот в эти 2 дня, субботу и воскресенье. Как обычно, упор на национальные чемпионаты, но с прицелом на Еврокубки, да? Есть вот желание, честно говоря, полноценно по этому поводу поговорить, как минимум по 3 чемпионатам, потому что в Германии, а о чем там, собственно, говорить в Германии, что там такого происходит? Разве что форма Баварии вызывает большие сомнения в свете ответного поединка с Вильяреалом, но мне почему-то кажется, что несмотря на то, что Вильяреал очевидно сделает ставку больше, чем жизнь, больше, чем смерть на этот поединок, все-таки у Баварии ресурсов вполне должно хватить для того, чтобы добыть нужный результат. Несмотря на очень высокую серьезность Вильяреала как соперника и Унаи Эмери как тренера. Другой вопрос, что у Унаи Эмери не везде и всегда получается. Знаете, бывает он и тренеришкой. Тренеришкой он был в московском «Спартаке», был в лондонском «Арсенале», был и в ПСЖ, где, мягко говоря, его не вспоминают сильно ласково, какими-то там ласкательными эпитетами. Ладно, тогда Англия. Сегодня был центральный из центральнейших матчей. Вы простите, конечно же, уже на дворе понедельник, утро понедельника, но я говорю сегодня применительно к воскресенью, потому что для меня еще день не закончился. Итак, вечером был сыгран центральнейших поединков Манчестер Сити, Ливерпуль. Расстояние между командами составляло 1 очко в пользу Сити, и оно таковым сохранилось после матча, потому что сыграли 2-2. Я считаю, что исходя из событий на поле, где Сити имел определенные шансы забить 3-й мяч, в отличие от соперника, Ливерпуль должен быть доволен ничьей, несмотря на то, что Юрген Клопп показательно отказался праздновать ничью. Формальный повод есть, ведь Ливерпуль прервал 10-матчевую победную серию, да? Но, знаете, прервал так, что иногда такая ничья подороже любой победы будет. Кстати, напомню, что в январе
Ливерпуль уступал Сити вот в этой чемпионской гонке, которую гонкой никто не считал. Сити считали все чемпионом уже. И я считал, чего там греха таить. 14 очков. Правда, имел 2 матча в запасе. Ну, то есть, в теории 8 очков. Это если вот с этими победами. И вот сейчас это расстояние практически ликвидировано. Борьба за чемпионство идет во всю голову. И поэтому английский чемпионат весьма и весьма нас радует. Ну, вообще в туре было... Тур, я бы сказал, вот если отодвинуть, ну или за скобку вынести, или в сторону отодвинуть, тур был имени Челси. Словно Челси вот вернулась, знаете, за поражение от Брентфорда 1-4, за поражение от Реала 1-3, где Челси, в общем-то, этих 1-3 не заслуживал. Вот вернулась. Потому что Саутгемптон предстал сладкой булочкой, и Челси в гостях накидал 6 мячей к исходу часа игры. А мог забить гораздо больше. В общем, ну там все в ворота залетало. Бывают такие вечера, когда ну, туда плюх-плюх-плюх. Но важно не только, что Челси легко обыграл Саутгемптон, восстановив в себе боевой дух, подозревая в канун визита в Мадрид, на что лично я, по крайней мере, очень надеюсь. Но и конкуренты дружно облажались. Арсенал потерпел второе поражение подряд. То он 0-3 Кристал Пэлас влетел, а сейчас он дома получил от Брайтона 1-2. Манчестер Юнайтед проиграл Эвертону. Ну и знаменитый скандал уже все воспели, что Криштиано Роналдо, выходя с поля, отмахнулся от болельщиков и попал по протянутому мобильному телефону паренька, которого мама привела впервые на футбол, чтобы он излечился от аутизма и еще кучи каких-то болезней, слегка пообщавшись со своим кумиром. А Роналдо в этой ситуации не нашел силы сосредоточиться на общении с болельщиками и проявил себя просто как человек, а не как профессионал высшей марки и звезда мирового спорта. Вот так вот. Они не имеют права проявлять слабость, находясь на публике. Они звезды. И вот за свои миллионы, за свои звездные контракты, за свою вот эту славу, за свою возможность там, типа, они иногда не располагают собой. Понимаете? Вот в этом их работа. И стоит им очеловечиться на несколько минут буквально так, и раз вот так вот махнуть рукой, и сразу же попадаешь в какой-нибудь скандал, потому что неподалеку может стоять либо мальчик-аутист, либо мама мальчика-аутиста. И соответствующие разборки не преминут последовать. Одним словом, Эвертон МЮ 1-0. Фрэнк Лампард во главе Ирисок одержал важнейшую победу, которая с новой силой закручивает борьбу за вылет. Тем более Норвич обыграл Бернли, тем более Ньюкасл обыграл Вулверхэмптон, а Лидс хлопнул Уотфорд в гостях со счетом 3-0. Вообще в гостевые победы в этом туре были еще те в субботу. Ну, смотрите, Саутгемптон Челси 0-6, Лидс Уотфорд 0-3 и Астон Вилла Тоттенхэм 0-4. Тоттенхэм может сказать, что этот тур тоже в его пользу, как в пользу Челси. Причем, понимаете, если Челси выносил соперника в одну калитку, то Тоттенхэм, честно, как он выиграл вообще первый тайм, и уж какие там были 0-4, признаться, но по первому тайму там не то, что не пахло, там счастье было для Тоттенхэма было вообще повести в счете, а в целом максимум, чем на ничью, команда Антонио Конте там и рассчитывать не имела правил. Другое дело, что после второго мяча Астон Вилла откровенно развалилась, команда Стивена Джерарда оказалась очень непрочной, очень хрустальненькой в этом плане. И на том все закончилось. Вот такие дела в Англии. И сейчас что мы имеем? Мы имеем 7 туров до финиша. И фактически позиции лидеров ноздря в ноздрю. А также интереснейшая борьба, продолжающаяся в зоне вылета. Оно такое. А вот за Лигу Чемпионов, прежде всего, конечно же, за Лигу Чемпионов. Вот там вот любопытненько. Кстати, матч Брентфорд-Вестхэм в этом плане. Вестхэм, знаете, я, например, был абсолютно уверен, что в победе Брентфорда, вот, это я готов подтверждать, в общем-то, письменными документами. Почему? Потому что Вестхэм оказался в сэндвиче между важнейшими матчами Еврокубков, между четвертьфиналами
Лиги Европы, где он играет с Лионом. Первый матч в Лондоне, напомню, закончился 1-1. И в четверг Вест Хэму предстоит очень серьезная битва с Лионом, где ему нужно выплеснуться на 120%. А вот матч с Брентфордом можно было позволить себе и слить, что, собственно, молотки и проделали. Так, кто у нас дальше идет? Испания или Италия? Италия или Испания? Ну, пусть будет Испания. Да? Барселона в воскресенье вечером одержала драматичную победу над Леванте. Причем что-то странное происходит в Испании. В прошлом туре в матче Сельта-Реал исполнил 3 пенальти. В этом туре вообще нонсенс. Посмотрите. Леванте исполнил 3 пенальти во втором тайме в ворота Барселоны. Самое интересное, что все 3 пенальти были, что их особо не оспаривали. И третий был самым драматичным. Когда Клемана Ленгле Хави выпустил на то, чтобы Барселона удерживала минимальную победу 2-1, он тут же выскочил, ударил соперника Дани Гомеса, по-моему, по ноге, заработал пенальти. Леванте сравнял счет и уже потирал руки, готовился к ничьей. Но, опять-таки, вышедший на замену Люк де Йонг головой мастерски переправил мяч в сетку после подачи Жорди Альбы. И на скамейке запасных Барселоны воцарился детский визг на лужайке. Одним словом, праздновали душевно. 7-я победа подряд Барселоны, а всего Барселона в последних 15 матчах одержала 11 побед при 4 ничьих, и это самая беспроигрышная серия среди всех европейских команд на данный момент. Барселона, напомню, тоже в сет 2 Еврокубков, ей играть с Айнтрахтом. Во Франкфурте на Майне Барселона отыгралась 1-1, и вот сейчас нужно побеждать немцев на своей поле, на своем родном Камп Ноу, где типа стены должны сильно помогать. Позиция Барселоны в чемпионате 2-я. Она теоретически отстает от Реала на 9 очков. Ну, за 7 туров до конца, честно говоря, свежо питание доверяется с трудом. Простите, свежо предание доверяется с трудом. Напомню, что это из комедии Грибоедова «Горе от ума». А то я однажды Грибоедова, помнится, Фанвизиным назвал, да. Нет, не спутаю я русского дипломата и драматурга, автора массы совершенно расхожих афоризмов, прежде всего, разумеется, из горя от ума, с каким-то там совсем уже древним, тоже русским драматургом. Итак, Реал практически чемпион, он обыграл Хетафе совершенно спокойно. Атлетико опять облажался, откатился на 4-е место. Севилья, благодаря драматичной победе над Гранадой со счетом 4-2, она достаточно закрепилась на 3-м месте и дышит в спину Барселоне. Ну, у Вильяреала, повторюсь, свои планы по поводу Лиги Чемпионов наблюдаются в данный момент. Реал Мадрид тоже, думаю, куда больше занят Челси, нежели поглядывает в сторону своих конкурентов по чемпионату Испании, по Ла Лиге Сантандер. Так, что касается Италии. Тут у нас опять интересно. Тут у нас вообще-то каждый тур приносит весьма солидные перемены. Как и в декабре 1918 года, Милан сделал 2 нулевки подряд, а именно с Болоньей и Торино. Но в декабре 1918 года с ним случилось ровно то же самое. А 4 потерянных очка мигом привели к тому, что в лидеры по потерянным очкам снова вышел миланский Интер. Он-то спокойно обыграл Верону в субботу со счетом 2-0. И в воскресенье просто-напросто получил 2 подарка. Ну, о подарке от Милана мы сказали. Причем Милан, играя в Турине против одноименного клуба, в принципе отскочил. Потому что во втором тайме хозяева выглядели лучше. Белотти попал в штангу. И, в общем-то, Милан, честно говоря, не на что там сердиться. Несмотря на то, что Стефано Пиоли там довел арбитра, по-моему, до белого коленя. Наполи опять выдал нечто несусветное, ухитрившись дома сгореть 2-3 Фиорентине. Совершенно неожиданно в матче, где, казалось бы, нужно брать 3 очка, там букмекерские коэффициенты были соответствующие, знаете, явно фаворитские. И сейчас, повторюсь, вот что у нас получается. Сейчас Ювентус начинает опять, после того поражения от Интера,
когда, казалось бы, команда Макса Аллегри все выпала уже окончательно из этой чемпионской гонки и выпала из тройки, начинает опять присматриваться хвост, потому что дистанция до Наполи 4 очка, 6 очков до Милана и 7 очков до Интера. И повторюсь, опять-таки, времени, по крайней мере, для того, чтобы там поиграться, есть. Тем более, лидерам предстоят очень непростые матчи. А именно, Рома Жозе Мауриньо, которая вроде как надежно достаточно сидит на 5-м месте, выходит на настоящий траверс, то есть на смертельно опасный маршрут. То есть у нее, смотрите, сейчас ответный матч с Будё Глимтом, который кровь из носу нужно выигрывать и выходить в полуфинал Лиги Конференции, иначе Мауриньо никак не поймут, мягко говоря. Дальше игра с Наполи на выезде и дальше игра с Интером на выезде. То есть, представляете, да? По-хорошему-то нужно брать 6 очков. Ну, а где же они тут 6 очков-то с Наполи и с Интером? С другой стороны, сумей Рома, сумей римляне, а там еще и матч впереди у Милана с Лацио, то есть, вообще все дороги ведут в Рим. Сумей Рома хоть кого-то зацепить, соответственно, опять же, очень серьезно откорректируются шансы лидирующей тройки. А может быть, Рома серьезно поможет в этом раскладе Ювентусу. Опять-таки, напоминаю вам о Еврокубках. Аталанта, кстати, опять проиграла, на этот раз Сассуоло, уже откатилась на 8-е место, то есть там совсем беда. Но тем ценнее для Аталанты предстоящий матч с Лейпцигом на своем поле в четвертьфинале Лиги Европы, где она обязана побеждать, проходить и дальше бороться за трофей. Повторю, там и у Ромы тоже определенные задачи имеются, правда, в соседнем Еврокубке, не в Лиге Европы, а в Лиге Конференций. Так, что, ребята, вроде гляжу на ноутбук, вроде бы мы обо всем поговорили. Да, Бавария выиграла у Аугсбурга 1-0. Там маленький был скандал. Лероя Сане, когда заменили, он был очень недоволен. На самом деле играл отвратительнейшим образом. И Юлиан Нагельсман, вы знаете, по-моему, сейчас сказывается его молодость и неопытность. Он просто не понимает, что происходит, он разводит руками. Говорит, а я не понимаю, что он такой сейчас слабый, что с ним вообще происходит в этом сезоне. А ты должен понимать, это твоя работа. Должен разбираться во всех своих футболистах от и до. В их головах, в их ногах, в их руках, телах, бодипозитиве и так далее. Собственно, на этом я предлагаю футбольную тематику и прикрыть, потому что нам предстоят напряженнейшие матчи Лиги Чемпионов, прочих Еврокубков, а главное, я продолжаю заниматься, главное, кому не главное, может быть, кому и наплевать, да, но опять же, я же не знаю, в какой ситуации, в каких условиях, в каких обстоятельствах вы слушаете сейчас меня. Я просто пытаюсь вас настроить, отвлечь, настроить каким-то соответствующим образом. Злость. Может, вам злости не хватает, так давайте помогу со злостью. Ради бога. Же такая мерзкая погода на улице. Не выносишь, шторы раскрывать не хочется. Солнышко бы завтра подкинуть. Друзья. Не знаю, насколько и чего мне удалось, но, тем не менее, разговор состоялся. Я с удовольствием сейчас выложу его в свой канал, а там уж кто-то посмотрит сразу, кто-то посмотрит с утреца. Одним словом, пообщаемся. Спасибо, что вы остаетесь со мной в это крайне нелегкое время. Прорвемся. Мы же такие умные и такие хорошие, правильно? Со всех точек зрения. Мы того варті, да, як то кажуть. Давайте доказывать. Счастливо. Это был Артем Франков. Думаю, что встретимся завтра.